дыхаю, дышу морем, я есть. Мое третье видео уже здесь, да? это говорит то, что важно. Я Света, это предыдущее видео снимала на родном украинском и сейчас на иностранном русском языке, да, потому что я христианка, и Божий любимый, все едины. И здесь солерная, я впервые в это воскресенье, сегодня шестое, Июля, ну первый месяц, первый месяц лета, да, была в церкви, где объединились и харизматы, и баптисты. Я ходила раньше в субботники, но сейчас как бы протестантское направление, да, и, и это объединение, и мы спели и на украинском, и на русском, и были казахи, да, и на итальянском были итальянцы. И то есть Бог этого хочет, единство. А, вот такая красота в Солерне. А чем плюс Солерна, что ты выходишь и море, ну как бы с поезда, да, или там автобус тоже подъезжает. Вот такая длинная дорога, ты идешь, мне чем нравится, в Унгамаре. Рядом с Солерной, в Солерной работала три месяца, ну да, по турический везде приезжала, поработала и дома была, потом война, и здесь уже на этот период дали документы. Сейчас в поисках такой работы с контрактом. Ну, для начала нужно, конечно, проживание, ну, не гостевой виз, да, а чтобы было официально проживание. Как бы сейчас уже оформляют. Ну, Святой говорит, что важно не время, не пространство. Ведите свои духовные дневники, потому что это как хлеб по водам когда мы наполнены, переполнены, важно отдавать. Вот сегодня утро помолилась, а мне разбудили ласточки, такая радость. Я так мечтала увидеть Виталий и ласточек, таких, как у меня дома селятся именно черно-белые они так классно поют и вот одна сегодня там в 5 утра меня чудесно как будильник разбудили такой мир пришел боже шавом радость да потому что радость шавом это божье потому что бог был их шавом бог мира посмотрите фильм хижина кто притянул это видео. там говорит я любовь просто вы ко мне не идете да то есть Бог даст все, что надо. Бог дал свободу выбора и выборят нам. Кому служить? Невозможно да, служить двум богам, ну, скажем, двум, двум, господинам, ну, не богам, Бог есть един. Много богов было в Греции. Один из учеников сказал, вот этот бог неизвестный, да, вот я ему служу, и он живой, и он есть сила, и он есть все во всем. Он создал этот мир, и солнце, и небо, и луну как-то делили да, на части. Но также часто мы думаем, что мы как бы люди все разные, да? А мы все как органы, да? каждый несет свою часть для всего тела. То есть нужно и сердце, и почки, и глаза, и всеми части Единого Цела на планете Земля. И в этом единстве, когда мы молимся друг за друга, происходит действительно чудо исцеления планеты, чудо исцеления человечества, потому что нам, человечеству, нужен сейчас ремонт, духовный ремонт, потому что важно посмотреть, кого что мы ставим на первое место. Зачастую человек ставит на первое место работу семью любимых теряет потому что бог он он может легально работать и помогать ну так бы работать помогать самому э, творению которое имеет свободу воли только когда творение захочет а если творение делает приоритет другой силе автоматически передается власть в эти руки. А Бог хочет, чтобы мы избирали, как 10 заповедей, да, я Господь твой, который вывел тебя из этого рабства греха, да, благодаря крови Иисуса, жертве. Мы уже в нем спасены, да. До конца этого века Божьей любви мы все спасены. И это можно просто принять. Иисус все сделал уже за нас. Потому что Он есть любовь, Он принес закон любви, Божьей мудрости, хорошего дня время суток. Слушайте, Денис Сарвовский, совершайте молитвы за всех людей. В этом есть формула мира, потому что... Ну, это надо послушать. Денис Орловский, совершайте молитвы за всех людей. Божьей мудрости, пусть Божий план в моей жизни дальше активируется, распечатывается и в ваших жизнях, и в ваших семьях. Божьей мудрости, слушайте пророческие молитвы Яны Титовы. Все слава тебе, Боже, ты номер один.